Что такое любовь? Никто не сможет это объяснить. Возможно, это как смотреть на небо через зеркало. Кружится голова, но взгляд не оторвать. Я честно не знаю, что я сейчас говорю, но, возможно, это все из-за того, что я тебя люблю. Привет, я тебя очень ждал. Я ждал, когда город уснет, когда пустеет вокзал и время придет. Привет, я тебя жду давно.